Посмотри на небо, посмотри на эти звезды, взглядом для березы, посмотри на это море. Ты видишь это все в последний раз. Гоп-стоп, ты отказала в ласке мне. Гоп-стоп, ты так любила звон монет. Ты шубки беличьи носила, кожей крокодила все полковникам стелила. Ноги на ночь мыла, мир блатной совсем забыла. И перо за это получай. Шарманщик гуляет по свету, бредет по московским дворам. Шарманочка музыку эту играет с грехом пополам. Шарманчик встает с позаранку и трудится до темноты. Шарманка моя лихоманка и тут заедает лады. На улице ветер ненастье, а ты, мой органчик, играй. А ты из коробочки счастье скорее достань, попугай. За счастье свое горожанка заплатит последний пятак. Шарманка моя лихоманка, играй свою музыку так. Тайра-та-тайра-та-тайра-там, тайра-та-тайра-та-тайрам. С моим попугаем хохлатым стою посредине двора. Шарманка, шарманка, шарманка меня довела до беды. Шарманка моя лихоманка и тут заедает владыку. Потом после осени трудной, когда на бульварах черно, сидит он в подвале на трубной, дает попугаю зерно. За чашкой горячего чая сидит молчалив и устал, ведь счастье другим отдавая, он счастья себе не достал. За чашкой горячего чая сидит молчалив и устал, ведь счастье другим отдавая, он счастья себе не достал. Шарманщик гуляет по свету, бредет по дворам. Шарманочка музыку эту. Так, ну я, мне, наверное, сейчас трудно, наверное, заметить, что я вот так вот хожу. Это просто катастрофа. Вот, очень давно, очень долго я не получалось мне авторский вечер сделать по разным причинам. И еще одна причина, вот, вернее, помеха еще одна, это вот то, что я упал сильно и кисть повредил, сейчас вот больно играть. И вот тазобедренную часть, вот я хожу вот так, я стою медленно, больно. Вот. Ну, чтобы отбиваться от помидор гнилых, значит, что хочу сказать. Вечер будет довольно длинный. И много, так сказать, лирики, минора, ну и такие веселые какие-то, живые тоже будут, естественно, но их меньше. Почему-то у меня вот мое творчество как-то так вот в сторону лирики. Вот. Это была песня на стихи Давида Самойлова «Шарманщик». Сейчас попробую вспомнить то, что я начал писать. Это неправильно, я со всеми публично не поздоровался. Здравствуйте, мы рады, что вы... Мы все рады, что значит, вы оторвались от дач, там, от каких-то дел, и взяли и пришли. Вот, спасибо на этом.
Я вообще хотел, чтобы ливень был. Не домолился. Не получилось. Тогда б дачники и больше пришло народу. Так. Забудусь райским сном среди ангельских полей, над ангельским письмом возлюбленной моей. В том ангельском письме, в тот давний Новый год, меня в своей тюрьме возлюбленная ждет, меня в своей тюрьме возлюбленная ждет. О, как бы я хотел ворваться в дом пустой, я вихрем и взлетел по лестнице крутой. Припасть к твоим ногам, мой ангел воплоти, прости меня, прости, прости меня, прости, мой ангел воплоти, прости меня, прости. Попросим у небес нам прошлое вернуть. Ах, времени в обрез, осталось 5 минут. Нальем с тобой вина, включим с тобой Москву, и будет все не так, как было наяву, и будет все не так, как было наяву. Забудусь райским сном среди ангельских полей, над ангельским письмом возлюбленной моей. Это была песня на стихи Дмитрия Сухарева. Дмитрий Сухарев – это поэт замечательный. У него очень много песен. Барды написали на его стихи очень много. Допустим, «Сладострастная отрава, золотая мя...» Сухарев. Ты самая... Александра, Александра, Дмитрий Сухарев. То есть это замечательный поэт. Аня, ты-то давай попробуем. Сейчас прозвучит романс, очень короткий, стихи Лермонтова. И вы услышите, как в очень короткой форме, в 2 строфах буквально Лермонтов нам рассказывает о невозможности счастливой встречи. Слова Лермонтова, музыка Ястребова. А здесь был такой лермонтовский бал, более 3 назад, наверное. И надо было попросили спеть еще за нас с Машей, моей бывшей женой. Вот. И я стал искать, что такое. Ничего не нашел такого мне понравившегося. Думаю, дай попробую я сам. Сейчас скажу все. Все скажу. Вот. И нашел вот эти стихи «На севере диком». Ну, вы же знаете их, боже мой. Вот. Я написал, но ее хорошо очень восприняли. Но сам для меня шоком было, что потом уже после, что оказывается на эти стихи порядка 150 вариантов было для меня. Ну что делать? Так. Ре-минор. До минор. До минор. До минор. Севереди очень высоко, Саш. Чё? Тональность вот эта сцена, которая написана. Боже, я спою так. Так. Это ля всего лишь. На севере диком стоит одиноко, на голой вершине сосна. И дремлет, качаясь, и снегом скрипучим одета, как ризая она. И дремлет, качаясь, и снегом сыпучим одета, как ризая она. И все, что в пустыне далекой, в том крае, где солнце восходит,
одна и грустна на утёсе горючем, прекрасная пальма растёт. Одна и грустна на утёсе горючем, прекрасная пальма растёт. Спасибо. Сейчас будет песня, пока Саша настраивается. Я вам немного ее представлю. Он ее сам, немного не ценит, что ли. Он ее называет попсой, шлягером. А я знаю, что в ваших сердцах она отзовется в каждом, потому что каждый узнает себя в этой песне. И свои чувства, и свои эмоции. Самое главное сейчас взять пониже, что-то мы сегодня не берем верхних нот. Прошу прощения, пониже. Вот написано, на два тона. Погнали. Легко от утренней прохлады на другом краю земли. Волны тихо блещут, солнце ярко плещет, освещая облачко вдали. Но душа торопит поезд, обгоняет самолет. К синим берегам вековым снегам бьется на восток. Авача, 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 не плачу, не плачу, не плачу, но сердце болит, лишь только вдали появится контур твой. Авача, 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 удача, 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 удача придет, крылом поведет, меня позовет за собой. Самолет устало крылья свесит, полпланеты облетев, не спеша помалу подрулит к вокзалу, выдувая ноты нараспев. Это кто, раскинув руки, машет шапкой на ветру? Верность мне храня ждет давно меня мой надежный друг. Авача, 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 не плачу, не плачу, не плачу, но сердце болит, лишь только вдали появится контур твой. Авача, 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 удача, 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 удача придет, крылом поведет, меня позовет за собой. Ладно. Синие туманы побережья, я седых увижу гор. Если будет туго, позову я друга, заведу разговор. Кто там у родного дома? Сердце мне волнует вновь. Голову склоня, смотрит на меня первая любовь. Авача, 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 не плачу, не плачу, не плачу, но сердце болит, лишь только вдали появится контур твой. Авача, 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 удача, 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 удача придет, крылом поведет, меня позовет за собой, меня позовет за собой. Спасибо. Вместе с Ястребовым парочку песен сейчас споем. Вот такая хорошая песня, вам понравится. Ой, ты рекламируешь. Вот эта предыдущая песня была, был такой редкий опыт, когда я слова сам пишу. Вот, в основном я все-таки ищу хорошую поэзию. Преследуйте. Да.
Да. А. Преследуйте черемухой. Песня для мужчин. Тут некоторые друзья это называют ментовской песней. Черемуха, сирень. Это, кто не знает, это средство борьбы с инакомыслящими. Преследуйте черемухой, преследуйте сиренью, пускай не по карману, пускай не по летам. А если не получится, играйте на свирели, а если не получится, ходите по пятам. Когда я вечерами под листья в тихий шепот задумаюсь о чем-то, то в комнату, то час, по каменным ступеням слежавшегося опыта ко мне приходит детство, оставшееся в нас. И головою крутит, и посвистом морочит, и камушек знакомый кидает дураки. И песня про землянку, да про черные очи расплескивает тут же, а сердце не болит. Ах, детство, мое детство, отметины до раны, до желтых одуванчиков седая голова. И все-таки водила в неведомые страны нас, соловьев-разбойников, меловая стрела. И потому я требую, преследуйте сиренью, черемухой преследуйте, ходите по пятам. А если не получится? Играйте на свирели. А если не получится? Любимая не та. И все-таки преследуйте черемухой сиренью, пускай не по карману, пускай не по летам. А если не получится, играйте на свирели. А если не получится, ходите, ходите, ходите по пятам. Было очень тяжело в связи с тем, что вот я много времени потерял на вот эти болячки свои, и много суеты было. И я даже вот иногда сейчас буду не вспоминать, я даже не записал, кто автор стихов. Вот бывает такое, будет такое, извините уж. Вот сейчас не знаю, допустим, чья песня. Это Юна Морец. Вот кого и забыл. Так. А2. Что? А2. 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 Это... Два, ну, главное, что песня нашла героя своего. Два это будет. Капли падают светло на оконное стекло. Я когда-то дождь любила, а теперь люблю тепло. Я когда-то дождь любила, а теперь люблю тепло. Занавеску зазнобила, сидит в клеточку простой. Я когда-то дом любила, а теперь люблю простор. Я когда-то дом любила, а теперь люблю простор. В дачах стало пустовато, раскладушка за стеной. Было двое нас когда-то, выжить выпало одной. Было двое нас когда-то, выжить выпало одной. Дымом пахнет сладковато, свет в тетрадках, хлеб, вода. Это было не когда-то, это будет навсегда. Это было не когда-то, это будет навсегда. Капли падают в стекло, я теперь люблю тепло. Свет в тетрадках, хлеб, вода. Это будет навсегда. Не будем пить из одного стакана, ни воду мы, ни сладкое вино. Не поцелуемся мы утром рано, не поцелуемся мы утром рано. И вечеру не погляди в окно, ты дышишь солнцем, я дышу луной. А живы мы
всегда мой верный, нежный друг. С тобой твоя веселая подруга, но мне понятен карих глаз испуг. Но мне понятен карих глаз испуг. И ты виновник моего недуга. Коротких мы не учащаем встреч. Поет в моих стихах, в твоих стихах мое дыхание веет. О, есть костер, которого не смеет. О, есть костер, которого не смеет. Коснуться они забвения не страх. О, если б знал ты, как сейчас мне любы трагическую. Интересна же история у этой песни, Александр Георгиевич, не хотите поведать? можно сказать, это был заказ, заказнуха. Вот. Значит, Елизово, Народный театр, руководитель. Наверное, подняли, да? Так не было. Телюк. И готовился к спектаклю «Поздняя любовь». Вообще у меня получилось так, что у меня больше 80 песен и 3 спектакля, в том числе вот это «Поздняя любовь», там детский спектакль, сегодня будет, кстати, звучать оттуда, и «Федот Стрелец». Вот. И, значит, я перелопатил вот такую стопку всей поэзии, какая у меня была дома, и одна... Нина Груздева, вот на ее стихи получилась песня. Ее очень хорошо, так интересно, там 3 куплета, их между полностью звучала песня, потом по куплету еще между актами и по окончании. Очень оживилась спектакль. Песня грустная, но красивая. Любовь мне сказала.
цветут.